Вы когда-нибудь чувствовали себя так, словно у вашего тела выдернули вилку из розетки? Список дел горит, дедлайны машут вам ручкой, а все, на что способен ваш организм, это перевернуться на другой бок. В этот момент общество и ваш собственный внутренний критик начинают привычную экзекуцию. Ты просто ленивый слабак. Но нейробиология утверждает прямо противоположное. Апатия — это не поломка и не лень. Это древнейшая спасательная программа, которую мозг активирует абсолютно осознанно. Чтобы понять, почему мозгу выгодно ничего не хотеть, отправимся к нашим предкам. Представьте, 200 тысяч лет до нашей эры. В округе нет еды, засуха, а добыча ушла на дальние территории. Если бы древний охотник при нулевых ресурсах побежал наобум достигать целей, он умер бы от теплового удара через 3 часа. Эволюция выживших сохранила тех, чьи нейросети научились вовремя включать гибернацию. Но сегодня проблема в том, что современный мир непрерывно обманывает эту древнюю систему. Каждое уведомление, задача, дедлайн и короткое видео воспринимаются мозгом как реальный физический расход ресурсов. И когда суммарный расход превышает порог безопасности, мозг дергает за стоп-кран. Он физически выключает дофаминовый привод, делая любую задачу эмоционально невозможной. Вы буквально чувствуете тяжесть в теле, хотя физически не разгружали вагоны. В чем разница между обычным утомлением и нейронной апатией? После физического труда мозг доволен, дофаминовые рецепторы открыты, мы чувствуем кайф и покой. При апатии вы чувствуете опустошение и полное отсутствие интереса даже к любимым хобби. Это называется защитной даунрегуляцией. Организм переводит все системы на поддерживающий минимум, только дыхание, сердцебиение и базовые функции. Вы скроллите ленту не потому, что вам весело, а потому что мозг не требует для этого никаких усилий. Парадокс в том, что такой скроллинг не дает мозгу восстановиться, продолжая выжигать ресурсы. Давайте погрузимся на молекулярный уровень и разберем 3 главных гормона апатии. За состояние апатии отвечают 3 ключевых молекулярных игрока. Первый игрок — хронически повышенный кортизол. Короткий стресс заставляет бежать, но длительный фоновый стресс разрушает рецепторы дофамина. Кортизол буквально блокирует синтез новых D2-рецепторов в прилежащем ядре. Второй игрок — пролактин. В норме пролактин выделяется после победы или секса, давая сигнал «дело сделано, отдохни». Но когда вы получаете легкий дофамин из соцсетей, мозг регистрирует ложную победу и впрыскивает пролактин. Вы не сделали ничего полезного, но биологически ощущаете себя отработавшим тяжелую смену. Третий игрок — ГАМК. Гамма-аминомасляная кислота. ГАМК — это главный педальный тормоз вашей нервной системы. Когда мозг перегружен, ГАМК блокирует передачу возбуждающих импульсов лобных долей. Вы мысленно понимаете «надо встать», но сигнал физически не может пробиться к двигательной коре. Так формируется триада апатии. В дикой природе это состояние — аналог зимней спячки, гибернации. Медведь не винит себя за то, что спит зимой в берлоге. Он экономно ждет весну. Но человек 21 века пытается заставить себя бежать марафон, находясь в середине биологической зимы. Попытка пробить апатию силой воли вызывает лишь дополнительный выброс кортизола и усиливает блокировку. Вы просто выжигаете остатки нейронных связей. Как же разблокировать систему без насилия над организмом? Ответ кроется в постепенном изменении биохимических сигналов. Мозгу нужно доказать, что внешняя среда снова безопасна и богата ресурсами. И делать это нужно через специальный научный протокол. Давайте разберем 3 пошаговых действия. Шаг 1. Полное отключение внутреннего критика. Как только вы перестаете винить себя за апатию, уровень кортизола падает на 30% за первые 24 часа. Вы даете мозгу легальное право на биохимическую паузу. Разрешите себе 1 день нулевой продуктивности, без чувства вины и без гаджетов. Шаг 2. Внедрение микродействий по правилу 2 минут. Мозг панически боится больших задач во время апатии. Но микрозадача на 2 минуты не вызывает сопротивления. Завершение микрозадачи дает маленький, но чистый выброс дофамина без пролактиновой расплаты.
Мозг получает сигнал: действие безопасно, ресурс получен. Из 5 таких искорок складывается устойчивый мотив на весь день. Вы не штурмуете гору, а аккуратно поднимаетесь по ступеням. Шаг 3. Активация норадреналина через холодный душ и яркий свет. 30 секунд прохладного душа взрывают уровень норадреналина в 2,5 раза. Норадреналин — это молекулярный будильник для вашей префронтальной коры. Он мгновенно смывает фиолетовый гель-гамк и возвращает ясность мышления. Эффект от 30 секунд холода сохраняется от 3 до 5 часов без эффекта откатов. Добавьте стакан воды и утреннее солнце, и ваш биохимический двигатель запущен. Что происходит с организмом на 3-й день соблюдения этого протокола? День 3. Исчезает тяжесть в теле при пробуждении. День 5. Восстанавливается 80% дофаминовых рецепторов. День 7. Сложная работа снова начинает приносить удовольствие и драйв. Вы больше не раб апатии. Вы управляете ресурсом осознанно. Апатия была лишь сигналом об отдыхе, который вы наконец-то услышали. Переходим к главным выводам. Запомните, ваше тело — это сложнейший биохимический аватар, выточенный миллионами лет. Уважайте его аварийные сигналы и не пытайтесь ломать биологию силой. Настоящая продуктивность начинается не с насилия над собой, а с правильного восстановления. Подписывайтесь на канал «Почти вымершие», чтобы понимать язык собственного тела. Нажмите кнопку подписки, чтобы поддерживать наш научный проект. Включите уведомления, чтобы не пропустить наш следующий ролик в воскресенье. Обязательно посмотрите предыдущий ролик про дофаминовую ловушку и глутамат. Все ссылки на исследования и стэнфордские протоколы в описании под видео. Поделитесь этим видео с другом, который прямо сейчас застрял в апатии. Один репост поможет ему выйти из биологической зимы быстрее. Если ролик был полезен, поставьте лайк прямо сейчас. Подпишитесь на «Почти вымершие», чтобы каждую неделю получать науку о человеческом теле. Нажмите на колокольчик. Следующий ролик выйдет в воскресенье. В описании вы найдете все ссылки на исследования, упомянутые в этом видео. Ваш мозг — это самая сложная система в известной Вселенной. Берегите его. Помните, апатия — это не слабость, это сигнал, который нужно услышать. До скорой встречи. Берегите свои нейроны.